Первые кроки в спорте Наталья Лупу сделала на этом Новоселовском стадионе. Кто и как тебя залучил до занятий легкоатлетикой? Степану Владимирович пришел в школе, пригласил меня сюда, чтобы тренироваться с 4 класса. Я начала тренироваться, так и дальше пошло. А когда ты зрозумела, что спорт может стать твоим житием и ты можешь что-то достигнуть в этом? В 2002 году. Я это поняла, когда э, рекорд Украины установила, тогда я и поняла, это, что можно дальше тренироваться, и будет все хорошо. А как ты выполнился в столице? Э, был чемпионат Украины в Виннице. Я туда поехала, и меня увидел тренер Якимчук. И пригласил меня в Киев там с тренером со Степановым поговорил он сказал да конечно и я поехала туда. Ну, Наверное тебе не легко было в таком виде сразу в интернате там жить и тренироваться. Нет не легко было очень тяжело не знала хорошо русского и украинского языка под ну, чуть, чуть выучила ну, с девчонками тяжело чуть чуть было а так все нормально. Было ли в твоей, твоей биографии спортивнее, что ты залишила интернат, вернулась домой и, навіть пошли чутки, потому что ты не до подавался в монастырь? Было, было такое. Ну, все думали, что я пошла в монастырь как бы мы верующие, думали, что я пошла в монастырь. Там... А такого не было, это все сказки. На самом деле ты бывала в монастыре? А... Ну я бывала, ну, ходила в церкви, там брат был в монастыре, а так, не, ну как, монашкой, как говорили, я не была монашкой. И ты э, знакома с очень известным отцом, ну, настоятельным известным у нас монастыря в Бончанах, так? Так, я знакома. Да, знаю его, он всегда спрашивает меня, когда я иду, там, увидит, спрашивает, ну что, как твои успехи, спрашивает. Може, його молитвами теж ти досягаєш успіхів? Може бути і Ну я не знаю, не спрашиваю, але може бути. Через два будинки городу знаходиться батьківська оселя відомої співачки Софії Ротару. А в цій скромній хатинці живе обдарована бігунка Наталя Лупу. Та недавно у спортивному світі її знали більше саме як сусідку Софії Ротару. Але після перемоги на юнацькій першості Європи у Парижі. Про нее заговорила и как про спортсменку с реальными олимпийскими перспективами. У Франции ты перемогла у гостей в, в борьбе с спортсменкою из Латвии. Насколько очікуваним был для тебя цей успех? Не насколько. Я даже не думала, что я выиграю. Очень волновалась перед ну, в забеге, когда был забег. Я думала, что не попаду в финал. Там боялась мандражировала, очень боялась. Тренер всегда мне говорил, что да не бойся, тебе тут не с кем бегать, ну зачем бояться это? Говорит, а, «Да не, ну, а вдруг я не попаду? Он, Нет, не бойся, ты попадешь. Ну и все-таки прошел, ну, забег очень хороший, mm -hmm. ну хорошо прошел. Потом, когда в финал, я думаю, вообще не думала, увидела в забеге, что вторая девочка, я сначала не знала, что она с Латвии, но оказалось, что с Латвии, оказалось, ну я узнала, что она сильная. Думаю, ну будет с кем бороться. Я говорю тренеру, что вон она насильная. Тренер мне не говорил, что она была вторая на мире. Я очень боялась. И когда забеги, мы бежали, бежали, в том финиш я все-таки выиграла. Очень тяжело, но выиграла. Скажи, будь ласка, що ти, що ти думала в перші секунди після фінішу, коли ти стала чемпіонкою Європи? І про що ти думала на підісталі, коли на твою честь піднімали прапор цілої держави? Я була дуже рада І тоді, от, именно в той час, я думала, щоб побыстрее приїхати додому. Дуже скучала, хотіла додому. Щоб приїхати, побачити маму побыстрее. Ну, а так, не знаю. Слезу впустила на... нет, ну почти уже выходила слеза, почти я слезы не не пускала, я никогда не пускала слезы, ну можно было то, что я думала про маму, про дом, я ну, как ну, скучала, да и можно было уже плакать, все, я уже хотела плакать. Я думаю, еще ты ставишь перед собой в спорте великие цели. Разумеешь, что я какие-то а все-таки про что ты мечтаешь, про какие э, высоты в спорте? Ну, я бы хотела, чтобы играть в Олимпийские игры, <гум> но это не знаю еще. Не... А так думаю, что будет дальше, чтобы пойти выше и выше. Надеюсь, <гум> я надеюсь на больше и больше. А дальше как получится. Ваше ставлення до занять спортом доньки на початку и карьеры. И теперь э, разные, правда? Очень разные. Сначала я очень была против, чтобы она вообще в спорт ушла, чтобы уехала из дома. А прошло время, сейчас я как, немножко и довольна, и рада. И сказала ей, пусть слушается в Киеве, и чтобы были дальше хорошие успехи. Чтобы была послушная. Что говорит тренер, чтобы то, ну как, выполняла, выполняла это все, чтобы слушалась да. во всем и добиваться. и добиваться успеха, чтобы дальше и дальше чтобы была всегда победа за ней. Всегда это мечтаю, я ну как не мечтаю, но думаю и всегда переживаю за это. Когда она на соревнования, я страшно переживаю, всегда. До Бога, да, потому... да, всегда. Молюсь, чтобы Бог помог ей, чтобы она была первой. Пока что выходит. Пока что да, но дальше как будем, не знаю. Но молимся за это, чтобы, чтобы у нее было все хорошо.